В основе патофизиологии развития храпа нередко лежат различные лор-заболевания, например, связанные с назальной обструкцией, то есть затруднением носового дыхания, увеличение или воспаление небных миндалин, гипертрофия и атония структур мягкого неба и небного язычка. Около 60% мужчин и более 40% женщин страдают от храпа. Храп – это еще и большая проблема для здоровья. Храп сочетается с апноэ сна, то есть остановками дыхания во время сна, которые очень плохо сказываются на деятельности сердечно-сосудистой системы, а также снижают общий жизненный тонус, работоспособность. Для того, чтобы решить проблему храпа, существует специальная операция углополата-фарингопластика, которая позволяет за счет пластики тканей мягкого неба и небного язычка увеличить их плотность и, соответственно, удалить гипертрофированные участки. Но для того, чтобы эта операция была эффективна, одномоментно или предварительно необходимо устранить и все другие проблемы со стороны верхних дыхательных путей. В некоторых случаях это можно сделать непосредственно на приеме, иногда требуется госпитализация в стационар. Для того, чтобы разобраться, как решить проблему именно в вашем случае, приходите ко мне на консультацию, и мы вам поможем.